Всем привет! Сегодня в главе Алана получим секретную мавку кроликом. Ну, у меня она есть, я вам просто покажу, где ее можно получить. Смотрим у нас, где молоток. Молоток у нас... Да блин. Молоток, он в тумбочке. Чашки руки? Офигеть, никогда не думал, что она может быть тут. Где у нас молоток? А вот молоток. Все. Сейчас быть. Да что такое? У меня почему-то в играх, где такое управление, иногда двигаться не могу. Так, изолента извлекли. Господи. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, ну вроде бы я ничего не забыл. Если что, можете мне давать идеи для видео там. Не знаю. Подсказывать игры, в какие можно поиграть. Ну, что-нибудь давать мне. Смотреть, какая мафочка. Советовать там что-нибудь. Я все посмотрю, все приму. Видимо, показалось. Следующее у нас это павло. Извините, я отключился, но на это у меня были личные причины. Так, ну я уже ввел пароль. И, кстати, у меня случайно упала палка, когда я это проходил. Смотрим шпилька тут. Смотрим шпилька тут. Угу, не тут. Что у нас вот тут вот? Ничего. Ладно. Тут врешло тогда, ну что нам остается? Что это за шум? Отвертка даже. Угу. Тогда шпилька у нас получается в унитазе, наверное. Или нет? Я просто не очень в фазе, где все предметы могут быть, поэтому, извините. Ой-ой-ой, если что-то неправильно. Думаю, ждем. Этот ролик я записываю уже второй раз, потому что Погоди-ка. меня случайно поймали. Что-то здесь не так. Ну, ждем. Видимо, показалось. Угу. Так, я что-то затупил немного. А, нет, у нас болтачев тут. Значит, вот тут шпилька. Нет, тут болтачев. Она в раковине. Угадал. Все, у меня сейчас появится в килка. Так, взломаем тевки. Гаечный ключ. Кстати, не помню, до чего он нам. Получаем килку, конечно же. Гаечный ключ у нас, чтобы... Короче, я забыла. А, ну да. Твою же мать. Что это за шум? Так, у Максика ничего нету. Быстренько возвращаемся. И как раз такие килка нам тут и понадобится, чтобы получить бабку кролика.
Ждем. А вот и он. Ну да, он принес нам это говно. Хотя оно нам понадобится. Так, погоди-ка. Да, все так, все так. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так, нам осталось найти двойной вофор. Где он только, я вообще без понятия. Ведь я не взвод все-таки, да? Еще все так темно, по-моему, он должен быть. Тут вот может он быть. Но не то почему-то. Где он тогда еще может быть? Потому что я вообще без понятия, если честно, где он может быть. Он может там быть. Его там нету. Так, сейчас я быстренько выберу еще новый чак. Где может быть двойной вофор? Очень интересно. Ой. Может он у Макфа может быть? Я не знаю. Нет, а где тогда? Лифт. Да, нет. Где этот двойной вофор? Да блин. Я что-то без понятия. Так, если вам нравится метель, то ставьте лайки и буду снимать еще больше метели. Так где этот двойной вофор, господи? Я вообще не понимаю. Так. Пацаны, сейчас я отключусь, мне ненадолго надо. И вернусь к вам буквально через 4 минуты. Угу. Так, ребята, я чуть-чуть от такого не отключился, потому что не мог найти двойной вофор. Но сейчас я все сделал. Вот, двойной вофор поставил, рычаг получил. Осталось вызвать лифт. Ну, погнали. Все, ждем, пока на лифтончик приедет. Медленно он, конечно, едет. Давай. Давай, быстрее. Давай, выдыбай. Ну все, он меня уже не поймает так. И клыкой выламываем. Вот так вот сюда вот выбегаем, запоминаем вот эту вот циферку. 2. Ну, у меня 2. У вас другая цифра будет. Запомнили, да? 2. Смотрите, тут вот у нас фокус есть такая. Первая цифра 2. Угу. Следующая цифра у нас вот тут 4. 24. А можно наугад подбивать. Вон там у нас маячок. Смотрите, ну первые 2 цифры получили, дальше можно наугад. 24, 1. 24, 2. 24, 4. 24, 4. 24, 5. 24, 6. 24, 7. 24, 8.
2, 4, 9. Вот, ну, когда подобрали, если вам лень подбирать, то вон там вот вы найдете вывку, и там будет следующая циферка. Ну вот, подобрали. Вот так вот заходите, и вот тут у вас будет маска кролика, вы ее выберете. Все, всем спасибо за просмотр, всем пока-пока.